началом видео я благодарю Михаила Милка за донатик и за поддержку моего канала. Большое спасибо. Ну а теперь переходим к видео. Дорогие друзья, всем привет! Вы на канале Feels ASMR. Ну и давненько у меня на канале уже не было обзоров клавиатур. И в связи с этим сегодня мы с вами рассмотрим клавиатуру от компании Akko. И моделька 3098. Это механическая клавиатура, которая представлена в очень интересном цвете. Так, снимаем сверху вот этот вот чехольчик. Ну и внутри мы видим коробочку с логотипом компании Akko. Так, ну и давайте ее открывать. Сверху лежит защитная поролоночка. Дальше идет пластиковая защита от пыли. Ну и сначала давайте рассмотрим комплектацию к этой клавиатуре. Все, что идет в комплекте, лежит, как я понимаю, вот в этой вот коробочке. И здесь мы видим USB Type-C кабель. Эта клавиатурка не беспроводная и подключается она по этому кабелю. Дальше идет вот такой вот ключик для снятия кейкапов. Он нам пригодится, потому что мы будем сегодня менять кейкапы. Ну и наборчик сменных кейкапов. Вот такой вот броской расцветки. Так, сейчас поднимем саму клавиатуру. И под ней мы видим инструкцию. Извлекаем из защитного пакетика саму клавиатуру. Ну и клавиатура, посмотрите, представлена вот в таком вот ярком, сочном цвете. Там есть множество других расцветок, но я выбрал такую вот самую броскую. Она мне понравилась. Ну и давайте сразу же рассмотрим низ этой клавиатуры. Здесь есть вот такие вот ножки для управления уровнем клавиатуры. И представлено две ступеньки. Ну и также по основанию клавиатуры идут вот такие вот прорезиненные ножички. Сам разъемчик для подключения клавиатуры находится вот здесь вот. И вы видите такие канальчики, с помощью которых мы вправо, влево или вверх можем удобно вывести провод. Ну и давайте поближе рассмотрим дизайн этой клавиатуры. Запомните его, потому что сейчас мы будем его менять. Я поменяю кейкапы и сделаю это в довольно интересном исполнении. И, кстати, подсветочкой данная клавиатура не обладает.